Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 14 главу. Евангелие от Матфея, 14. И я буду читать 34 по 36 стихи. Я сегодня проповедую на тему жители Генесарета. Проповедую на тему жители Генесарета. Если вы не знаете, как пишется, откройте вашу Библию, вы увидите там. 34 стиха. И переправившись, прибыли в землю Генесаретскую. Жители того места, узнавшие его, послали во всю окрестность и принесли к нему всех больных и просили его, чтобы только прикоснулся к краю одежды его, и которые прикасались, исцелились. Представьте себе этот город Генесарет в таком бурный день, где понедельник, может вторник, там не указано. Но представьте себе какой-то солнечный день, бурный день, рабочий день. Такой же город, как Киев, может быть, но меньше в размере тогда еще было. И тут все работают, кто спешит на работу, кто убегает с работы, кто беспокоится и волнуется о своей проблеме. Больницы, конечно, как обычно, всегда во все времена переполнены. Больница переполнена, люди думают, бегают туда-сюда, о том, что переживают о том, что они могли бы делать для своих родственников, которые нуждаются в помощи, в исцелении и так далее. Кто-то спешит на работу. Пастухи пасут овец, охотники стреляют и бегают за животными. Рыболовцы ловят рыбы. Короче, все занимаются своим делом. Люди проблемы или в проблемах ищут разные решения своих проблем. Бегают туда-сюда. Рынок, конечно, гулит, как обычно. И в это время кто-то вошел в город. Представьте себе Киев, гулит, транспорт действует, все туда-сюда, короче, все занимаются своим делом. Все заботятся о своей проблеме. Никто даже не хочет заметить другого человека. Все за свое. Туда-сюда. В один день, солнечный день, рабочий день, и тут в этот город приходит пешком молодой человек в возрасте чуть больше 30. И много таких молодых людей в городе. Он не единственный. Но, дорогие братья и сестры, это был Иисус, кто вошел в город. Молодой человек, больше 30 лет, вошел в город. При всей занятости города, при всей заботе людских и проблем, больницы и так далее, и транспорта, 35 стих говорит нам что-то о жителях Генесарета, которые я хочу, чтобы вы выучили и научили. Жители того места, того города, Библия говорит, узнали кого? Иисуса. Они узнали его, и тут же начали действовать. Послали во всю окрестность и принесли к нему всех больных. Сегодня у меня есть вопрос к вам. У меня есть слово к вам от Бога. Бог вам говорит сегодня, чтобы при всей вашей занятости, при всей суете, которая окружает вас, при всей событии, которые происходят вокруг вас, Бог желает одно и только одно от вас.
Братья и сестры, если вы смотрите это знать и получить, и поступать так, то проблемы ваши, трудности ваши решаются мгновенно. Это было то, что имели, то, что получили эти жители Генесарета. Бог ждет, чтобы вы в один прекрасный момент убрали ваше лицо от занятости вашей. Убрали ваш взор, ваше зрение от суеты, которая окружает вас, от проблем, которые на вас, и представить себе, узнать в этой ситуации, познать одного человека, кто пришел к вам, чтобы разрешить эти ситуации. Чтобы вы узнали и познали Иисуса. Братья и сестры, познаешь ли ты Иисуса сегодня в твоих трудностях? Сможешь ли ты сегодня познать Иисуса в твоей болезни? Сможешь ли ты познать Иисуса в твои положения? Познай Иисуса. Я уже вам сказал, как этот город был занят. Насколько этот город был занят. Я уже сказал, насколько люди были заняты своими проблемами. Но было что-то, что эти люди делали. Они познали, что это Иисус вошел. И когда они познали, то мне скажи, что они делали. Они свалили его своими проблемами. Они свалили себя, они сложили их проблемы на Иисуса тут же. Братья и сестры, если ты в твоей личной жизни сможешь познать Иисуса, узнать, что Он здесь, сейчас, твои проблемы перестанут для тебя существовать. Если ты можешь знать, что вот я в этой проблеме. Допустим, моя семья рушится, все рушится, все разрушается. Что мне делать? Суд не помогает. Там не помогает. Что мне делать? Остановись. И знаешь, что там, где ты беспокоишься, там, пока ты беспокоишься, ты переживаешь. Ты ходишь в церковь, но это еще не значит, что ты познал Иисуса в этой ситуации твоей. Ты прославляешь Бога здесь в церкви, это еще не значит, что познал Иисуса в этой проблеме. Видите, есть разница то, что я говорю. Вы можете ходить в церковь, слушать свои проповеди, молиться и так далее, но вы можете молиться с утра до вечера, но не познать Иисуса вот в этой проблеме. Среди всех молодых людей, которые были вокруг, эти люди выявили Иисуса среди них. Они познали, узнали Иисуса. И как только что они выяснили, что это Иисус. Библия говорит, они бросили все занятости, бросили все суеты, аллилуйя! Они принесли все проблемы, все беспокойства, все то, что их тревожили, они принесли ногами Иисуса. И они переживали тут же чудеса, исцеление, освобождение и так далее. Братья и сестры, какая у тебя ситуация сейчас в жизни? Какой вызов жизнь бросает тебя сегодня? Представь себе эту ситуацию. Какой вызов мир бросает тебя сегодня? Какой вызов жизнь тебя бросает? Возьми этот вызов. И говори, Иисус, вот ты. Вот эта проблема, но вот ты. Я вижу тебя. Я вижу тебя. И я, Господь, эти люди принесли эти все проблемы. Они уже раньше, они были заняты этими проблемами. Как решать? Они работали над ними. Балой. То есть они работали над этой проблемой, так? Но как только что Иисус пришли, они перестали работать над этой проблемой. Перестали трудиться. Перестали беспокоиться. Они только прибежали к Иисусу. Я больше не буду требовать. Вот тебе, на тебе. So yes, я ухожу, я все. Вот ты здесь, вот ты радио. Brother and sister. Таким же образом, как Иисус потихонечку вошел в ситуацию этих людей,
Jitele malinka wa goroda. Aninda jini ajidali. Takima bros and brothers and sisters, Sivonia. Ya bievlai over beta jest lovo boga. So Isus prišel v tvoji situaciji. Смотри себя, только твой мир. Не мир соседа, не мир жены, не мир мужа. Представь себе свой мир сейчас. Свои горе, вызов, который мир тебя бросает. Твои обстоятельства, твои работы, твои бизнесы. Посмотри все сложности в лицо. И ты можешь улыбнуться. И потому что ты увидел Иисуса. Иисус вошел в город. Теперь, сегодня, Иисус входит в твою ситуацию. Иисус входит, что я сказал? Иисус входит. Познаешь ли ты Его или нет? Познай Иисуса в этой ситуации. И держись за Него. Господь, я раньше занимался этой проблемой. Я был занятым, теперь вот и пришел. Накрой его этой проблемой. Сними эту проблему из себя. Аллилуйя. Дай ему. 35 стих. Жители того места, узнавшие его, братья и сестры, закройте свои глаза. Все, слушайте, закройте ваши глаза. Представьте себе эту проблему, которая беспокоит вас в жизни. Там, где вы уже молились, вы не можете получить результат, уже переживали, ничего не выходит. Представьте себе. Иисус, Библия говорит нам, что Иисус прибыл в землю Генесарецкую. Вошел в город. И представь себе так же, что Иисус сейчас, Он оставляет все другие мира. Он оставляет все другие города. Он оставляет все остальные. Слава Богу, что Он есть Дух. Он не есть человек, который ограничен. Он может быть миллионы мест одновременно. Вот Он сейчас решает, принимает решение, что Он приходит в твою жизнь. Свалит твои обстоятельства. Решит твою ситуацию. Он один, сам, просто пришел. Вот Он. Вот Иисус пришел сейчас. Что ты сделаешь? Сделай то же самое, что этот народ Генесарета делали. Они свалили свои проблемы на Иисуса. Вот, возьми себя сейчас, сними свою старую одежду, сними одежду печали. Вот, брось Иисусу в голову. Дай ему, свали на него, в твоем сердце, дай ему эту проблему полностью. И жди от него решения, жди от него исцеления. Возьми от него тут же, в духовном мире. Не пока ты придешь на работу, не пока письмо придет, не пока что-то произойдет, не пока исцеление почувствуешь. Тут же возьми его. Вот, ты собрал. Возьми обратно, вот. Взял решение. Взял ответ. А эти проблемы ты свалил на него, пускай останется у него. Теперь вы можете смотреть на меня. Вот что делали эти жители этого города. 36 стих. И просили его, чтобы только прикоснуться к краю одежды его. И которые прикасались, исцелялись. Ты знаешь, что вы делали сейчас? Вы прикасались к Иисусу в духовном мире. Может, кому-то из вас еще не удалось прикасаться. Закрой свои глаза. Просто прикоснись. Дай ему эту проблему. Если ты прикоснешься к нему, Бог мне говорит сегодня, что Он не только будет исцелять людей, что ситуации, которые невозможны, вас даже вы не ожидали, если вы сможете отдать это Иисусу, Он решает, Он делает непривычные чудеса, необычные чудеса, необыкновенные для вас. Не на меня смотрите сейчас, но на Иисуса. Дай ему эту горе, дай ему это обстоятельство, дайте эту проблему. Он больше меня. Когда они прикасались, ответ пришел, таланту. Когда они прикасались, решение пришло. Выход нашелся. Аллилуйя. Выход нашелся. Ты познаешь ли ты Иисуса в твоем положении? Познаешь ли ты Иисуса в твои обстоятельства? Посмотришь ли ты его в глаза сегодня и скажешь: Иисус,
Mtukate, what ya da yote sio. Prekrashayas bespakois, ay blaga da yote be. Voya shas biru atvet. Biru sijas. Vobrajaitis be atvet, rishene. Rados prishla. Prarev, ani polusha prarev, puskai radu isa. Prarev polushais. Потому что они получают тут же. Когда ты получаешь, ты будешь знать в твоем духе, что ты получил. Ты будешь знать. Не просто что-то спрашиваешь, просто дай Иисусу и получишь тут же ответ. Тут же ответ, и ты будешь знать это. Прорыв, что-то произойдет в духовном мире. Я это говорю на основании того, что Бог мне сказал сегодня. Ты можешь получить ответ и прорыв. Какая бы это ни была за обстоятельства. Какая бы это ни была, просто познай Иисуса. Вот он здесь, со мной. Рядом со мной, вот он. Захвати за него. Какая бы это ни была, просто познай Иисуса. Вот он здесь, со мной. Рядом со мной, вот он. Захвати за него. Захвати за него. Захвати за его ноги. Что угодно, руки. Шеи. Волос. Захвати за... Вот он тут. Вот он тут. Вот он возле. Вот он мою жизнь. Моя ситуация. Моя обстоятельства. Мое личное мое. Не просто в жизни всех. Вот он ко мне пришел. Ко мне пришел, чтобы собрать эту горы. Калаку току руку туба касанта. Слава, слава, слава. Чудеса происходит, когда люди познают Иисуса. О, знамения творятся, когда люди познают Иисуса. О, решение приходит, когда люди познают Иисуса. Выход находится, когда люди находят и познают Иисуса. В обстоятельствах и в ситуациях жизненных. Познай Иисуса. В твоей ситуации познай. Получи твой прорыв. Получи твой ответ. Если кто еще способен меня слушать, мы продолжаем. Евангелие от Марка, 6 глава. Евангелие от Марка, 6 глава. 47 по 51 стих. 47 по 51 стих. От Марка 6. Если вы уже не можете слушать, ничего, радуйтесь. От Марка 6, 47 по 51 стихи. Вечером лодка была посреди моря, а он один на земле. И увидев, 48 стих, и увидев их, бедствующих в плавании, потому что ветер им был противный. То есть Иисус увидел учеников, что они бедствуют на лодке, потому что ветер был противный. Около четвертой стражи ночи подошел к ним, идя по морю, и хотел миловать их. 49 стих. Они, увидевши его, идущего по морю, подумали, что это призрак, и вкричали. Видите? Иисус шел, братья и сестры, вы понимаете одну ситуацию. Всякий раз, когда Иисус приходит, Он никогда не приходит пустыми руками. Когда Иисус решил прийти в свои обстоятельства, прийти в свою ситуацию, прийти, Он приходит, чтобы конкретно делать работу. Чтобы конкретно разрешить это дело. Чтобы раз и навсегда покончить с этим делом. Вы слышите меня? И тут Иисус видел бедствующих. Он знает, что сейчас вот они утомятся. Если он что-то не сделает. Иисус решил, просто стал. Он отдыхал, молился, но тут он видел, что эти люди бедствия. Братья и сестры, неважно в каком бедствии ты находишься. Сегодня Иисус встает с того места, где он находится. И он идет тебе. Твои обстоятельства. Твое обстоятельства конкретное. Твою ситуацию конкретную. Вот он пошел. Идет тебе. Но видите, ученики сначала не узнали. Они думали, что это призрак там написано. Думали, что Иисус это призрак. Что это какая-то мечта. Это непонятно. Кто-то из вас так думает сегодня. Что это какая-то фантазия. Что это непонятно.
Devine определенный. Вот, что Иисус делает сегодня, Он идет к тебе. Чтобы дать тебе желаемое чудо и Божие. Но в этой ситуации, дорогой, в этом обстоятельстве, дорогие, узнаешь ли ты его или нет? Или он пройдет мимо? Просто используй свои духовные глаза. У каждого есть духовные глаза, воображение. Просто посмотреть себе и воспри себе Иисуса. Что он пришел в мою ситуацию. Чтобы дать мне ответ. Я беру него, я благодарю его. Иисус. Мы считаем дальше. Библия говорит нам, потому что ветер им был противный, 48 стих, давайте начнем, и увидел их бедствующих плаваний, потому что ветер им был противный. Около четвертой стражи ночи подошел к ним. Вы слушаете меня внимательно? Подошел к ним, идя по морю. И, слушайте здесь последняя фраза особенно, и хотел миновать их. Что это значит? Хотел миновать их, потому что они его не узнали. И он минует, и все, он проходит мимо. А пока они думают, что это, может быть, он кому-то пришел, может быть, кому-то. Он пошел, ради кого он пошел, во-первых? Ради кого? Ради них? Ради бедствующих? Чтобы помочь им? Правда? Ради них он специально оставил его дело и пошел к ним, правда? Но, несмотря на то, что ради них он пошел туда, потому что эти люди его не узнали, он опять миновал их. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Читаем дальше. Они, увидевшие его, идущего по морю, подумали, что это призрак, и вскричали. Так? На первый раз, поэтому он хотел миновать их. 50 стих. Ибо все видели его и испугались. И тотчас заговорил с ним и сказал, ободритесь. Это я. Не бойтесь. В своей ситуации сегодня. Ободрись. Смотри Иисуса в глаза. И пускай ободрение придет в твою душу. Смотри Иисуса в глаза, пускай уныние уйдет. Вы слушаете меня? Смотри Иисуса в глаза, пускай разочарование покинает тебя. Смотри Иисуса в глаза, и пускай безнадежность уходит вон во имя Иисуса. Ободрись, я проговаривал вам, ободрись во имя Иисуса. Ободрись в этой ситуации. Ободрись в этой обстоятельстве. Узнай Иисуса и получи ободрение, получи силу, получи энергию жить и процветать во имя Иисуса Христа. Ободрись именем Иисуса. Я разрушаю уныние, депрессию в вашей жизни. Ободрись жить именем Иисуса. Это я. Но для того, чтобы ободриться, надо знать, что вот это я. Это я, вот он. Это я, вот я ободряюсь. Вот это я. Познай его и ободрись. Это я, вот. Аллилуйя. Это я. Некоторые из вас, вы смотрите на те, которые получают радость. Вы смотрите, получаете, захватите за свое. Ободритесь, потому что это ты, Господь, я могу успокоиться. Потому что это ты, Господь, если ты бизнесмен, начни рисовать себе, какую жизнь ты будешь жить, потому что Иисус пришел в твою ситуацию. Начни фотографировать себе. Мерседес, на который ты хочешь ездить. Пойди на улицу, подойди какой-то самый лучший, там фотографируй это. Пойди какой-то дом, здание, я серьезно говорю. Подойди какое-то здание, какое-то большое, фотографируй это. Все, что ты хочешь жить, начни рисовать себя это. Я серьезно говорю. И представь себе это, каждый день после себя говорю, вот я так буду жить. Иисус пришел в мою ситуацию. Вы думаете, что это сказка? Но если ты умеешь рисовать,
Luce, na resu se via vo. Sio to sto tikoshe, moja vini ukavone to tako ijesni. Vo na resu se via. Na peshi se via sele sa shitani. Ika gospel Jesus vo te precious should be that na tako ijesi. Slava te via Jesus. E tani toka tla businessman, sto te via yes. No boy situação, moja vite to campona, eu já pangudejo je. Vo na resu e kakto e hoje está. Pas montrina se via fotográfico, vo ya tako inova. Ele estou tam show. Любой, что ты хочешь. Узнавши его. Это я ободритесь и не бойтесь. И вашок к ним лодку, и ветер утих, и они чрезвычайно изумлялись о себе и дивились. Себе и дивились. То, что Бог сделает для вас, дорогие братья и сестры, это удивит вас. Откройте быстренько Евангелие от Иоанна 4 главу. Быстро. Евангелие от Иоанна 4. 9-10 стихи. 9-10 стихи. Женщина самарянская говорит ему, как ты, будучи иудей, просит пить у меня, самарянки? Ибо иудеи с самарянами не сообщаются. 10 стих, 4 глава от Иоанна. Иисус сказал ей в ответ, если бы ты знала дар Божий. Братья и сестры, разница между тем, то, что ты получаешь, и тем, то, что ты не получаешь. Разница между тобой и теми, которые получают свои чудеса. Почему ты не можешь получить? Это потому, что ты не можешь узнать Иисуса в твоей ситуации. Иисус бил с этой женщиной. Правда? Иисус решением всех проблем. Иисус источник всего. Иисус жизнь дающий. Бил с этой простой женщиной. Это значит, дорогие, если Иисус с тобой, если Иисус пришел к тебе, это значит, все свои ситуации, все твои мечты смогут быть лучше. Правда? А Иисус стоял с ней. Она начала, полемику завести с Иисусом, понимаете? Нечем заняться. Иисус говорит ей, послушай, твоя беда в том, что ты не выучила урок жителей Генасарета. А какой урок выучили жители Генасарета? Узнали его. Поэтому Иисус говорит ему, ей, извините, женщина, если бы только ты знал, если бы только ты узнала бы, сегодня, братья и сестры, я вам говорю, если бы только ты посмотрел бы на Иисуса в твоей жизни, в своей ситуации, и ты только бы мог узнать. Узнать дар Божий. О, вот ты здесь? Ага, слава Богу, на тебе это. Звали на него. Если бы ты узнала дар Божий. 10 стих читаем дальше. Женщина Иисус сказал ей в ответ, если бы ты знала дар Божий, и то, говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе. Ключ к твоему чудеса. И не только сегодня, братья и сестры. Постоянно, когда ты оказываешься в какой-то ситуации, жизненной, да, трудные обстоятельства, знаешь, что тебе надо делать сначала? Не суетиться туда бегать, остановись. Иисус где ты здесь? Почувствуй его близость. Почувствуй его близость. О, вот Иисус. Обними его в духе, твоими духовными глазами. Держи его за руку. Горнать. Иисус. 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 И ободрение тут же приходит. Исцеление тут же приходит. Чудеса тут же приходят. Если бы ты знала дар Божий, и то с тобой говорит, что во всех жизненных ситуациях ваших всегда, прежде чем суетиться, прежде чем бегать туда-сюда, остановись. Иисус, где ты в этой ситуации?
Zakuri swek glaza. Dispose to evobragene. Vidi Isus aveți de voi. Caște dente doja eta dena. Vote Isus. Когда Isus te može se bia prestare. Когда te može uznati Isus a votat on сейчас. Когда сила входит в его внутреннего человека. Крепость приходит. Решение приходит. Иисус, который вчера, сегодня, вовеки тоже. Иисус, который приносит освобождение. О, калац, каталогокосо. Иисус. Если бы ты знал, ты бы спросил, я дам тебе. Но ты познал сегодня, просил не можешь. Но тебе отдаст. Встреча с Иисусом меняет все. Встреча с Иисусом. Я говорю, меняет все. Может быть, ты вообще не верующий, может быть, ты вообще первый раз к Богу. Может быть, ты вообще критик или скептик, или такой атеист в прошлом, или в настоящем даже. Коммунист, может быть. Павел, Деяния апостолов 9 глава, можно не открыть, можно, по-моему, вы все знаете эту историю. Деяния апостолов 9 глава, хорошо. Ничего, давайте откроем. 9 глава, 3 по 6 стих. 3 по 6 стих. Когда же он шел, вы знаете, куда он шел? Он шел побить верующих христиан, такие как мы. Он шел заключать их в тюрьму. И когда же он шел и приближался к Дамаску, внезапно осиял его свет с неба. Он упал на землю и услышал голос, говорящий ему: Савл, Савл, что ты гонишь меня? Он сказал: то ты, Господи. Господь же сказал: я Иисус, которого ты гонишь. Трудно тебе идти против рожна. Он в трепете и в ужасе сказал: Господи, что повелишь мне делать? Что ты повелишь мне делать? И Господь сказал ему: встань и иди в город. И сказано будет тебе, что тебе надо делать. Посмотрите, Иисус пришел в жизнь этого человека. Даже Иисус еще не успел познакомиться с ним, что это я Иисус. Он уже узнал сразу, в 5 стихе, он сам уже говорит, все, понятно. Он хотел его ругать, он ругал Иисуса всю жизнь. Но тут, когда Иисус только что пришел, все понял. Он уже все, Господи, теперь. Иисус даже, он говорит: то ты, Господи. Он еще спрашивает: то ты, ты уже узнал? То ты, Господи, ты не ошибся. Он говорит: я тоже, кого ты говоришь? Он говорит: все, не знаю, что ты хочешь, чтобы я делал, я все готов. Все, даю. Может быть, ты такой, ты тоже такой, говоришь, что, вы понимаете, Савел был интеллигентом, он был доктором наук, юридических наук, он был грамотным человеком, он был депутатом в обществе, понимаете, его уважали, вы знаете. Он поэтому думал, что эти люди, которые верят, как мы, они, такие низкие, понимаете. Так себе. Но когда Иисус пошел, он видел, это не шутка, это уже реальность. Поэтому, братья и сестры, может быть, вы первый раз здесь, в этом зале, вы пришли не просто в какое-то здание, Иисус просто пришел в вашу жизнь. Иисус просто явился вам. Вам нужно сдаться Иисусу сегодня, как сам делал. Принять его всей душой и всем сердцем. И вы увидите его чудеса в вашей жизни. И тогда он скажет вам, что вам нужно делать. Дальше, чтобы жить. И умели жить. Чтобы жить жизнь ценную и пользу приносящую. Аллилуйя. Познай Иисуса в твоей ситуации. Познай Иисуса в твоей жизни. Познай Иисуса сегодня. Кто бы вы ни были сегодня, поднимитесь и говорите: Господь, я сознаю Тебя в моей жизни, в моей семье, в моей работе, мои обстоятельства. Давайте будем молиться. Жители Генесарета, во всех проблемах, во всех жизненных смутениях, непониманиях, суетах, они узнали Иисуса. Давайте закроем наши глаза все, поднимем нашу руку и поговорим с Богом. Что, Господь, Иисус, вот Ты передо мной стоишь. Вот Ты в моей ситуации.
Давайте всеми закроем наши глаза, пожалуйста. Я прошу вас. Посмотри Иисуса в глаза. Посмотри Иисуса в глаза. И говори: Господь, я признаю Твое господство над моим проблемом. Я признаю Твое господство. Я даю Тебе эту проблему. Библия говорит: а не привели все проблемы к Нему. А не привели все больные к Нему. А не привели все их трудности к Нему. Привели к Иисусу все проблемы. Приведи к Иисусу все твои горе, все твои проблемы. И отдай Ему, забудь об этом. Отдай Ему и забудь об этом. Отдай Ему и говори: все. Вот проблемы тебя, а у тебя я получаю ответ, решение. Сейчас. Помолитесь Господу. Дай Иисусу это горе. Дай Иисусу. Господь, во имя Иисуса Христа, я представляю этот весь зал, эти все люди перед тобой, Иисус, сегодня. Они смотрят на тебя, Иисус, и на человека. Они верят в Твое Слово, мой Бог. И каждый, кто приходит к Тебе, получает. Ты никого не опускай пустыми руками. Господь, мы пришли сегодня своими чистыми проблемами. Келе Богу сукуту. И мы осознаем Тебя. Мы осознаем Тебя над всякими проблемами. Мы осознаем Тебя над всякими обстоятельствами. Мы осознаем Тебя, Господь, над всякими ситуациями. И, Господь, мы отдаем Тебе все наши проблемы, все наши ноши, все наши горе, все наши беспокойства. Мы отдаем все Тебе. Господь, я прошу Тебя сегодня, чтобы Ты исполнял Твое Слово в жизни всех, кто призывает Тебя сегодня во имя Иисуса. Господь, пускай каждый получает по желанию сердца. Я благодарю Тебя, что Ты желаешь это, чем мы желаем. Ты хочешь это, чем мы хотим это. Поэтому пускай все получают. Пускай, если кто-то падает, пускай сидит. Пускай Иисус прикасается к вам сейчас. Мы благодарим Тебя, Господь Иисус. Ты даешь нам больше, чем наши просьбы. Ты разрешаешь все обстоятельства, все проблемы. Прямо сейчас я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты наполняешь... Оставьте. Ты молись, Иисус. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты собираешь ночи сейчас. Собираешь горе и проблемы. Благодари Бога за то, что Он собирает твои горе, твои проблемы. Смотри на Иисуса, как Он радуется перед Ним. Я благодарю Тебя, что Ты собираешь эти проблемы. И Господь, я молюсь, чтобы Твои двери небесные открылись сейчас. Чтобы решение, чудеса, ответы, свалились на их жизнь. Чтобы от поток решения